Всем привет! Сегодня будем заниматься исправлением косяков Volkswagen. Существует старая проблема у них на поликах. Это гремящие суппорта передние. Народ пытается поменять пальцы, новые поставить, набить побольше смазки, но все равно он гремят. Мы сегодня займемся установкой таких пружин. То есть доработаем немножко скобы суппорта и поставим пружинки. При езде такой стук возникает. Вот, это гремят суппорта передние. А многие думают, что это втулки стабилизатора разбитые. Вот такие пружинки. Надеюсь, все получится. Поехали. Берем спецприспособы и вот вдираем штучки эти все. Используйте удлинитель, чтобы не повредить лак на колесном диске. Поднимаем машину. Я ленивый, поэтому воспользуемся пневматикой. Колесо мы сняли. Вот наш суппорт. Вот наша скобка. Измерили инструментом диаметр пружинки. И подобрали сверло. В нашем случае 2,7 мм. Берем в дрель и сверлим отверстие. Не забываем накернивать. Ну вот, поставили пружинку. Не буду скрывать. Чуть-чуть подогнули ее. Если как раньше, то стоит достаточно крепко. Возвращаем колесико на место. Обращаю ваше внимание, чтобы вам в будущем было удобнее все делать. Ставьте всегда одно отверстие четко сверху. Тогда вам не придется искать, щупать колесом, как попасть, совместить. Просто знаете, что отверстие вверху, и все. Всегда наживляйте, не спешите закручивать гайковертами и прочими вещами. Производим аналогичную операцию с другой стороны. Стараюсь откручивать верхний болт последним. Немножко припираю ножкой колесико, чтобы оно не отвалилось. Обязательно накерниваем и сверлим. А лисички взяли спички, к морю синему пошли. Море синее зажгли. Одеваем обратно колесо. Помните, о чем я говорил? Правильно. Ставим отверстие вверх. Поднимаем колесико. Вон они стоят, вон они. Вон они. И теперь владелец будет наслаждаться тихой дорогой
наверное. И тут он говорит, наверное. Все, осталось снять машину с домкрата. Ну и теперь основное. Затянем колесо звездочкой с требуемым моментом 120 ньютон на метр. Это по-другому 12 килограмм на длину воротка 1 метр. Все, исправили косяки Volkswagen, поставили дополнительную пружинку. С вами был Гошаныч и канал Жизнь Механика. Подписываемся. До встречи.